Будучи на гастролях по Усть-Алданскому улусу в феврале 2020 года, мы были приятно удивлены, что в небольшом селе Дюбся находится огромный и современный краеведческий музей. Спасибо директору Центра досуга «Наслега» Айнуре Стручковой за интересную экскурсию. Но на этом сюрпризы не заканчивались. Нас ждал первый в республике музей космонавтики и авиации. Мы находимся в музее авиации и космонавтики имени Ивана Даниловича Жаркова. Имя Ивана Даниловича Жаркова присвоили в 2019 году. Долгое время он работал сам один в этом музее. Посмотрите, эти экспонаты делали дети. Участвуя в конкурсах во всероссийских, они выезжали, и все за счет именно педагога. Это вот экспонат, можно сказать, что улавливать радиосигнал, подобие спутника. Это сделано своими руками, Это сделано все своими руками, из подручных средств. А вот такая вот игрушка, точнее, вот это у меня была, когда я был маленький. Ну вот это вот кто-то подарил, по всей видимости, музею. Так, у нас тут есть настоящие костюмы космонавтов в музее времен СССР. Вот эти все экспонаты Иван Данилович привозил из Москвы специально для музея. Также к нам постоянно приезжают космонавты, герои России. Юрий Романенко, Кононенко приезжал к нам сюда. О, вот эта тема меня интересовала всегда. Чем питаются космонавты? Значит, вот смотрите, космическое питание. Это у нас тюбики. Это тюбики, а это вот нагреватели в пакетиках. Там что внутри? Там может быть борщ, там может так быть рассказывать, как плов. будто ты сама пробовала. Я пробовала. Ну и как на вкус? Было очень вкусно, прям как вот в детстве вкус. Ну, конечно, для космонавтов нужно гарантированно вкусное и качественное питание В всегда. прошлом году у нас было 45-летие музея, и вот привезли специально с Роскосмоса, заказали и продавали нам здесь пайки для космонавтов. Да вы что? Мы все приобретали их. Сколько стоили они? Они стоили не очень недорого, 250-100 рублей, некоторые даже были. По отдельности были даже комплексы с компотом, с первым, со вторым. Вода, компот, борщ, допустим, плов. МКК Сулус, обратите внимание. Все. Дети ездили с этим МКК в Москву и заняли первое место. Ну, конечно, как не занять первое место с такой подделкой. Но сейчас дети тоже здесь занимаются космонавтикой, авиацией, тоже делают ракеты, запускают их. Каждый год 18 апреля мы проводим мероприятие «Запуск ракет». О, а эта тема знакома всем любителям, коллекционерам. Сачки были. Родом из СССР. Вот такие у меня были. Откуда они? Кто их дарил или откуда брали? Кто-то дарил, где-то Иван Данилович сам приобретал, ездя в Москву, привозил. Школьники в Усть-Алданском районе когда-то изготавливали вот такие модели. Например, космический корабль «Буран». Это гордость СССР. Ну, а это у нас Валентина Терешкова. После этого нас ждала экскурсия по краеведческому музею села Дюбся. Но об этом как-нибудь в другой раз. Поддержите канал лайками и подписками. Давайте оставаться на связи.